Так, двигатель холодный, всего 10 градусов, пробег 58 559. Появился стук гидрокомпенсатора на горячую. Но так как сейчас двигатель холодный, работает без каких-либо посторонних шумов. Еще нигде не стучит. Раньше заливал масло ZIG XQLS, но теперь его нет в России. Последний раз залил масло ZIG X7 LS. Ну, тоже 5В30. Допуск MB 22951 есть. Класс качества SM. Ну, всего 2500 прошло, и гидрик застучал. То ли из-за масла, то ли еще из-за чего-то. Температура 74 градуса. Проехал 2,5 километра. Послушаем. Пока никаких стуков нет посторонних. Вот температура 81 градус. Появился такой вот стук. Ну да, все. Давление на гидрокомпенсатор. Вот купил стоп-шум гидрокомпенсатора в компании Liqui Moly. В автодоке стоит 439 рублей. Так, вот 16 января 2020 года покупал. Попробую залить. Если не поможет, тогда уже буду гидрик менять. Так, сегодня 17 января 2020. Пробег 58 562. Температура 90 градусов. Звук стал маленько громче. По ощущениям выпускного видеостука. Так, 300 миллилитров рассчитан на 6 литров масла, так как у меня 4,5. Залил где-то 2/3. Грамм 200. По виду, как обычное масло. Посмотрим, что получится. Поможет, не поможет. Не поможет, гидрик закажу, крышку сниму. Может, что увидит. На форумах пишут где-то 50 на 50. Кому-то помогает, кому-то нет. У кого-то через 20 километров эффект наступает, у кого-то через 200, кому-то вообще не помогает. У меня как гидрокомпенсаторы стоят, как это, солдатики, как гидроопоры на саньонгах. Может быть, это еще имеет значение. А у кого-то как толкатели непосредственно на клапан давит.
Итак, проехал где-то 260 километров. Температура двигателя 94 градуса. И, о чудо! Шум прошел! Тишина! Ничего не шумит, только форсунки клацают. Ура! Но это не заслуга ликвимоля. Дело было гораздо в другом. Сегодня снял клапанную крышку, потому что вчера вообще стучало капец как шумно. Не думал, блин, там сейчас что-то развалится. Думаю, сейчас сниму клапанную крышку, посмотрю, что там происходит. Снял там, пощупал все гидрики. Блин, все жесткие, блин. Дай, думаю, покручу распредвалы. Может быть, там объявится какая-нибудь сволочуга. Начал выкручивать свечи, чтобы крутилось полегче. И что я обнаружил? В первом цилиндре свечка какая-то стрёмная. Вон она что. Изолятор отошел. Вот откуда весь шум и был. Менял их 1020 назад. Вот, поставил старую. Все прошло. Так что, когда появляется стук, первым делом проверяйте свечи. Брачок. Или я ее перетянул. Ну, скорее всего, перетянул, потому что остальные свечи нормальные. Ну все, до новых встреч. После заливки присадки ликвимоля стоп-шум решил проверить. Ну, снял клапанную крышку, думаю, проверю, какой из гидрокомпенсаторов может стучать. Прошелся по всех на всех, понадавливал. Блин, ну все жестко стоят. Не должны стучать, вроде как. Блин, значит, думаю, сейчас это распредвал покручу, может сам себя выдаст. Свечи начал выкручивать. Сука, а в первом цилиндре свечка. Вон она что. Брачокс. Или перетянул, блин. Вот, скорее всего, вот эта штука и стучала. Так что не торопитесь. А стук в последнее время даже уже начал усиливаться. И громче, громче, громче. Такая вот хрень. Если появился стук, первым делом проверьте свечи. Даже он видно по катушкам, как газы прорывались через нее. Остальные нормальные. Такая вот фигня. Ну ладно.